Некит, нет. Я не умею. Ну все, ребята! Ребята! Ребята, мы едем. Мы едем отдыхать. И жарить мясо. Мы уже на границе с городом, как обычно. Уезжаем в самую жопу. Да, как обычно. Смотрите, какая перспектива. Вон, фуры всякие едут. Там природа уже. Сзади машинка не Васика. А мы поедем. Я как дебил, наверное, с этой камерой, да? А нам все равно. Здравствуйте. О, смотри. Здорово. Ну это туда, да. Вот так мы ездим, короче. Такая у нас происходит. О, смотри, там пиздюки тоже. Это какая-то проездная зона. Туда-сюда ездят, блядь. Врым, врым, врым. Он прямо едет. Жопа такая. Вообще, Никит. Нормально, Никит. Так вообще охеренно. Все, ребят, мы заезжаем. Дальше туда уехать, там поинтереснее будет. Но Там? там ехать долго. Да, там. Слушай, давай когда-нибудь туда съездим. Давай? Давай следующий выходные прям подальше. Да, там же лес. Там это. Давай. Там можно до Узюкова доехать. Там вообще что там будет, там, короче, лес. Он большой, там можно заехать прям так четко. Там еще мост есть. Может туда? Я бы мог прямо сейчас туда поехать. Только не на таком тяжелом. Ну, полегче, тупо воду взять, да? Система для воды? Есть для воды, но очень далеко. Я в интернете поищу. Куда-то далеко ехать. Но это смотри, долго тут придумывать не надо. У Тут тебя, кстати, это сумка от палатки от мягкая. не пойдет, да? Ну почему? Можно повесить сюда. Только, да? Да. Там есть эти, знаешь, заклепки, как на портфеле. Так тык, тык. Ниже едем или поворачиваем? Давай повернем. Заворачиваем. Закладываю. Закладываю. Ну смотри, Никит. Можно, короче, просто так повесить. Ах ты, сучка. Вот, короче. Мы несемся, Никит, вообще. Мы несемся. Быстрее света. Жопа. Скорость набери перед подъемом. И собаку проехали. Ну, быстро несутся же, блядь. Мы как машина, наверное. Не, ну скорость действительно где-то под полтинник была. Сейчас 40 где-то. Не, ну гоним мы, я считаю, уважительно, да. И покрышки гудят в жопу просто. Да. На шоссейных, наверное, можно было посильнее разогнаться. Ну все. Не, ну я считаю, мы порог любитель велосипеда преодолели давно уже. Мы еще на соревнованиях участвуем. Да, кстати. Я бы хотел. Не даю скидывать скорости.
Мы здесь чужие. Мы здесь короли. На жопу натянул. Да? Мозоли. У меня тоже. Фух. Песок начинается. Активирую грязевой режим. Стойка грязевая. Сбавляем. Вон там уже люди есть. Там? Нет, там еще места есть. Ну, типа лес большой. Может быть, в лес заедем? Может быть, в лес заедем? Камеру натянул поглубже и поехал. Еще ниже. Еще ниже. И я теперь быстрее. Видел, Никит? Видел, да? Да. Фринг! Че, давай прямо. Да там, ну нафиг. Ладно. Там уже это берег. Пробует заводить, походу. Скоро Завел. у нас такие же пацаны будут. Да-да-да. Он его завел, кстати. А? Вроде бы завел. Да. Он тем более вообще не есть где. Колодец. Как раз. Вода. Прекрасно. Пошли посмотрим. Завел. Вот это прикол. Какая это? Вода есть. Это, Вода есть. Да? А есть что набрать? Ведра нету? Нет, со своим, наверное. Бля. Ведра нету. А так вода есть, Ник. Она только это. Да. Аккуратно. Карабинчик Прям. хороший. Городские, блин. Первый раз увидели колонию. Ну ведро бы сюда, блин. Не знаю, я бы на первый так втапливал, он бы обосрался, блядь. Мне кажется, у нас навык кто-то, знаешь, негет, что мы умеем держаться, ну, равновесие держать. Ну, хорошо прям, с велосипеда взятый. Мне вот интересно, как на нем по песку ехать. Бля. Ну, конечно. Ну, он такой нормальный, прям под наш рост, да? Да. Блядь, что я делаю? Я думал в другое место. В еле куда-нибудь, чтобы позеленее было. Там лиственница, она вся опала. Видишь, да? Не, ну не здесь. Или ты прям здесь хотел? Я имел в виду на другой берег прям. Поехали. Живем. Лето наступило, бля. Уже в майках ездим. И жопа потеет, а значит лето есть. Шишки! Они, кстати, горят.
куда мы палец показываем. Что скажешь? Думал, собака огромная. Круто, да? Чувствуется вода. Представляешь, что ты ломать сделаешь? Вот сейчас проехал так. Можно вообще там сочно. Да, вода. Ну, воды камыши видишь. Ну, мы к воде подъедем. Зеленью такой, знаешь, уже. Прям озером, да? Слушай, даже я по этому запаху скучал. Да, поехали? Ух, ёпты. Ты тут съехал на своей машине? Я нет. Пацаны, превозмогание! Пацаны! Да вообще как нехер. Вообще легко. О, пошли съездим. Или на обратно поедем. Я бы съездил туда. Да, я бы съездил туда. Ну потом на обратно. Давай. Неки, тут есть вода. Внизу. Смотри, там бугристые поверхности. Там? Не, впереди. Поехали дальше, проедем, посмотрим, что там. Поехали? Пацаны, прям летнее настроение что-то. Прикольно так место искать, да? Чудо! Вот тут круто, да? Да. Я задевать буду. Поехали верхним. На Неве-то тут везде проедешь, да? Да.
пацаны, песок. А. Ух. Ха. Ну да. Тут веток набрать можно. Да. Да. А? Не-не-не. Там люди идут. И там машины, блин. Едем дальше, наверное. Да. Если не найдем, будем здесь что-то искать. Ты думаешь? Прямо на берегу? Мне кажется, еще кто-то ходит. У меня газ внутри. Была бы лодка, знаешь, если бы надо было. Если бы лето было бы. Короче, велики погрузили на лодку. Смотри, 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 жопой. Что делает? Сейчас скатится. Ну. Смотри, смотри. Не можешь говорить? Не хватает крутящего момента, наверное. Смешно, да? Ну, вот туда прям заезжать. Я туда не заезжал нигде. Да. Ух, ебать, там стадо. Ух ты, тут красиво. Не знаю. И лес там есть, да? И снега нет вообще. Вот тут моты были, по-моему. Да. Здесь вон веточки можно набрать. Ну да, наверное, а чё? Уже некуда-то. Как? Нормально? Тебя бы клещей еще никуда брать. Носки заправь в эти. Ну туда. Куда? Ну туда. Ну туда. Так, ребят. Первым делом, что мы делаем, мы от клещей спреем. Тут альфа-циперметрина нет, но он их тоже должен отпугивать. Вот, короче. Вот так делайте. Рюкзак свой тоже попрыскаешь потом. Так, ноги. Я думаю, если близко к кустам не подходить, они не будут. Они прямо на траве сидят. Ну и на кустах тоже иногда. В принципе. Ой, бля, я вспотел, да? Да. Держи. И вот с этой хренью вероятность того, что клещ укусит за задницу, будет меньше. Да-да-да. Ноги просто на одежде? Ну да, на ботинки. Да, но я до колена делаю.
Мы успеем все. Все? Да. Ну что, я думаю... У меня аж руки липкие не стали. Да ладно. Бля, надо рискануть что-нибудь помыть. На вон озеро же. Я боюсь туда идти. Ты чё? Воду тратить сейчас вообще дело не святое. Вот так, пацаны, это все делается. Горелочка. Хлеб, огурчики, помидорчики. И, собственно, фляжечка с водой. Я сейчас попью. Теплое почему-то. А у тебя там что? Вода. Вот. И моя. О, нифига ты. Тащить на самом деле. А где нож? Нож? Я что, нож не брал? Че, серьезно? Быть того не может, блядь. Фух. Смотри, Нифига. смотри. А ты откуда его взял? Меня Лина задарила. Ну не задарила, отдала. Она же не дает. Его, по-моему, нужно это. Смотри, он, короче, стругает так нормально. Вот на примере этой палки. Она сухая, правда. Нифига. О, кстати, сохранить палку. Не надо его крутить. Так, с топором и с палкой иду. Наверное. Чтоб было это. Посимметричнее? Да. Мне кажется, мы сейчас вот с этим не все тот топор, что рубит, нарубим столько дров, что мы, говорит, мы затрахаемся их это израсходовать. Я бы еще туда проехал посмотреть, мне кажется, там ничего лучше не будет уже, да? Это да. Во, идеальный сухий бак. Ву! Меня прет. Меня прет, меня прет. И там ветки есть. А я прям глубокий. Ах. Ники, дай мне эту палку, я буду это по ножу. Красавец. Помощня огниво, пацаны.
Сейчас я вам вид красивый покажу. Марк остался на месте. Вот. Сейчас заблужусь в 3 соснах еще не. Принеси нам воды. Адский жар, блядь. Кстати, тут еще есть. Летело. Такой жар. Пацаны, клещи! Клещи. Вот один, короче. Вот второй. Сегодня на себе клеща найду. И придется мне прививаться. А меня посмотришь? Да. 2 клеща. Сидел, пацаны. Вы. Вот один. Вот второй. Некий... Да по идее, да. Сейчас, короче, будем пробовать пить воду из колодца. Я не знаю, чем это все закончится. Давай хоть так попробуем. Пришел туда GoPro-шку упадет. Не надо, не бери. Пошел. Бля, будет мешать какой-то. Да ладно, нормально. Не знаю. Давай сейчас подстрелим, найдем. Давай посильнее. Ну, пожалуйста, потащи. Еще пора, пожалуй. Не пускай, не пускай. Подожди, пускай на это. Пошел, пацан. Ты что, криво нацепился? Я даже не знаю. Вроде нормально. Хуйня? Мягкая такая. Да? О, собака бежит.
меня суть. Сейчас, Короче, подожди. пацаны, мы придумали такую крутую штуку, что когда у нас будет 1000 подписчиков, мы разыграем одну часть моего велосипеда, который я покупал. Это будет наклейка RockShox. Дай-ка я покажу. Ну, вот что-то типа такой. Вот такой. Она глянцевая такая, хорошая наклейка. Самоклеющаяся, офигенная. И хочу еще подложить к этой наклейке монетку, которую я подкладывал под колесо поезда. Когда это было? Это было прошлым летом, да. Да. Ну там, например, 5 рублей. Или десятку. Они какие у тебя еще сохранились? У меня там 2 рубля, 5 рублей и десятка есть. Ну вот. Я вот, короче, одну из этих Ну, монет... на выбор, короче, Да, да? на выбор. Как вы скажете. Смогу. Но только одну. Да, вам отправить. В общем, если в целом, то когда будет 1000 подписчиков, беру, создаю анонс, условия розыгрыша и наклейка с монеткой разыграется. Да. Все. Все, ребят. А мы домой. До этого еще пиздец будет долго. Давай до этой поснимаем. По дороге. Ну как у нас. Ага. Ну, короче, на 1000 все запомнили. Да. На 1000 ждите подарков. Будет нужен только репост из 1000 группы. 1000 наклейка плюс монетка. Да. Ну, я это ради этой монеткой жизнью рисковал вообще-то. Под колеса поезда прыгал. Да. Так что такие дела, ребят. Всем пока.